И всем привет, меня зовут Денис, Денис, Че, -ты и знаете что, сегодня на обзоре два морозива, З, Клем Блюле, З, Та, морозива со шо сопой, Кокосом, Та, морозива Клем Блюле. Я не знаю такие морозивы, я первый раз купил его. Ну, а давайте его попробуем. Ну, могу сказать, что я сам не знаю, его но будет на вкус. Не знаю. Но я сегодня попробую. Попробую. Сегодня я тебе те уложила. может сказать, да, это мое первое, первое видео на YouTube. Первое видео на YouTube. Да, просто я не хочу снимать все. Но теперь вот наши два молодева. Но ну, а мы начинаем с стаканчика. Ну-ка, ммм, вкуснее. вытевайте крем-блюля, крем мочнее. Вот эти морозивы я ставлю 8 из 10, потому что оно крем люлет. Так, а теперь мороженое сошло позже кокосом. Ну, тут вычуваете кокос, но кокос вычуваете тут А вот чем морозивом я ставлю 10 из 10. Бо можно сказать, вот тем морозивом с кокосом. И он у нас смачнее. можно всем. И всем пока, мы называем Денис Ч. 4. И всем пока-пока.